Привет, друзья! Мы Печа Горбунова, и мы в Осетии. Ну что, друзья, наверное, стоит вам рассказать, как мы сюда попали. В один прекрасный субботний день, это был мой выходной, зазвонил рабочий телефон. Я подумал, ну ладно, возьму трубку, раз коллеги не берут. Оказалось, это очень интересный, перспективный дизайнер с очень интересным проектом. Договорились о встрече в нашем шоуруме. Она к нам приехала. Это было примерно середина апреля. Сначала говорит, нам нужен камин. Я говорю, это к нам. Дальше она говорит, но есть нюанс. Находится во Владикавказе, в горах. Я говорю, не проблема. Потом говорит, есть второй нюанс. Нужно до середины мая закончить. Я думаю, ну, в принципе, реально, окей. Закончить с чистовой отделкой. Думаю, ну ладно, тогда, если с вашей стороны не будет никаких проволочек, мы справимся. Топку взяли из наличия, соответственно, в течение 1,5 недели подготовили проект. История домов, в которых мы поставили камин, точнее дома. Изначально это было 2 старых дома, это очень старое село, ему больше 300 лет. Здесь жили родители заказчика, и, соответственно, он решил произвести реконструкцию, обновили интерьер, обновили фасады домов и также решили 2 маленьких домика объединить между собой и создать вот такую большую остекленную зону. То есть это получилось своего рода гостиная, в которой находится 2 телевизора и наш красавец-камин. Мы все это построили, ну, точнее построили наш камин и наши ТВ-зоны. Мастера из компании Монтаж Stone сделали великолепный монтаж камня на ТВ-зоны и на камин. Ну и сегодня мы вам его разожжем, покажем, как все это работает. Сейчас закрыто просто. Ну что, друзья, вот он, наш каминный зал. Здесь у нас 2 ТВ-зоны и, собственно, наш красавец. Не знаю, что лучше даже, этот прекрасный вид или наш камин. Это большая панорамная топка Hokster Uka 125. Uka значит 3 стекла. Это была на тот момент новая их модель. Из основных сложностей, что у нас здесь было в моменте монтажа, мы монтировали камин уже под спроектированную каменную облицовку. То есть, грубо говоря, в момент, когда мы заканчивали здесь монтаж, здесь уже были выставлены плиты с камнем, уже нарезанные. Под 45 градусов заусовка была сделана, то есть нужно было попасть миллиметр в миллиметр. Обычно делается так, собирается камин, а потом уже происходит замер камня, и камень изготавливается под короб. А у нас было все наоборот. Вот. Вторая сложность, это то, что когда мы монтировали камин, здесь уже лежал вот этот великолепный чистый паркет. И, соответственно, большие панорамные окна тоже уже были установлены, поэтому нужно было работать максимально аккуратно. Мы все укрывали, закрывали окна, материал весь резали на улице. Здесь производили только сборку, ну, пришлось поварить. Варить тоже пришлось очень аккуратно. Но так как у нас не было времени для того, чтобы ждать топку под заказ в нужной комплектации, мы брали топку с белой футировкой. Но на самом деле это все субъективно. Мое личное мнение, на фоне белой футировки огонь всегда выглядит выигрышнее, чем на фоне черной. Потому что, видите, мы вот его недавно растопили, футировка еще даже не отошла. И намного ярче, чем когда черный цвет. Потому что черный цвет его съедает. Расскажу немножко про техничку этого камина. Это чешский производитель Hokster, то есть топка Hokster, модель Uka 125. Uka значит, что это 3 стекла. 125 ширина, 37 сантиметров размер боковых стекол, 57 сантиметров высота. Дымоход у нас здесь Шидель Перметр, который мы очень любим. Термокороб из силиката кальция. Дальше вокруг сварной каркас из профильной трубы 40 на 20 с шагом 400 миллиметров между профилем. И зашито все это дело под мрамор аквапанелями. Как видите, здесь сделан небольшой снизу такой элемент, что-то вроде дровницы. Здесь у нас воздух для горения забирается, и также забирается воздух для конвекции. Сбрасываем горячий воздух мы по бокам сверху. И также проветриваем камеру над отсечкой, где у нас проходит дымоход.